Я кот Фицджеральд, и ты можешь со мной не согласиться. Но я все равно скажу. Мозг — это единственный орган, который убеждает нас в том, что мы его не используем достаточно. Я кот Фицджеральд, и ты можешь со мной не согласиться. Но я все равно скажу, что самая идеальная ловушка — это та, в которой ты сам себя запутываешь. Я кот Фицджеральд, и ты можешь со мной не согласиться. Но я все равно скажу. Успех — это когда ты настолько хорош, что тебя не любят даже те, кто тебя не знает. Я кот Фицджеральд, и ты можешь со мной не согласиться, но я все равно скажу, что скромность — это когда ты оставляешь достаточно места на ковре для своего хозяина. Я кот Фицджеральд, и ты можешь со мной не согласиться, но я все равно скажу, что деньги хоть и не приносят счастья, но, пожалуй, удовольствие от их отсутствия все же немного переоценено. Я кот Фицджеральд, и ты можешь со мной не согласиться, но я все равно скажу, что любовь к деньгам — это единственное чувство, которое можно позволить себе без дополнительных расходов.